Ой, двор пустой, даже украшения никто не покупает. Прям вообще уже. Кучу себе комнаток поназаказывали, а сами не приезжают никто. Вот сейчас другие придут, и я им все эти комнаты поотдаю, если никто сюда не приедет. Здрасте. О, здравствуйте! Наконец-то хоть кто-то приехал. Мы у вас хотели жить в этой комнате. Хорошо, а сколько вас котов? 10. О, ну проходите тогда. Там посмотрите комнату, если все понравится, то заселяйтесь там. Хорошо, а ну все сюда. Так, одни уже заехали. Сейчас будем ждать остальных. А пока что пойду на кухню, там поковыряюсь. Иди давай, что ты тут развалился? А, да, я случайно упал просто. А где хозяйка? Я не знаю, наверное, где-то здесь сидит. Так ищи ее. Сам ищи, что я должна искать? Ой. Ну, аккуратно, ну что ты тут топчешься? Да я случайно. Ой, не дают уже на кухне посидеть совсем уже. Здрасте. Здрасте. Здрасте, мы тут приехали заселяться. Мы у вас хотели вот домик хотели. Можно мы туда уже заселимся? Да, можно. Посмотрите, если вам все нравится, туда заселяйтесь там. Ой. Ой, ну что это такое? Да ну что это такое? Не могу на качели сесть. Что это такое? Да ну что это такое? Да ну вообще уже. Гоша! На качели меня покатай. Ой. Гоша! Вера, ну что ты хочешь все время? Гоша, на качельке меня покатай. Быстро! А, господи, я испугался. Ну, аккуратнее же, наверное, надо. Гоша, еще меня на качельке покатай. Ой. Гоша! Так, все, мы его забираем туда, потому что у него тут травма небольшая. Гоша! Ой, пойду в туалет схожу, а то что в туалет захотелось. Ой, я сегодня прогноз погоды смотрела, там ветрено должно быть ночью.